Все дальше и дальше в историю уходят от нас героические и грозные годы Великой Отечественной войны. Уже выросло не одно поколение людей, не испытавших на себе горячего дыхания Великой битвы. Но чем дальше уходят от нас эти незабываемые годы, чем больше зарастают раны, тем более величественным представляется нам титанический подвиг, совершенный нашим народом. Постановка «Осколок». На сцене коллектив горного цеха. Каждый год в эти майские дни наш народ вспоминает грозные годы войны, чтит память павших, кланяется живым. Но время не властно над памятью людей разных поколений, и война напоминает о себе боевыми минами на сельских полях, осколками немецких самолетов и, самое главное, осколками. Осколками не только в наших телах, но и душах. От Советского информбюро войска Западного фронта отбросили противника от столицы нашей Родины. Их покинула жизнь под Москвой на снегу, белым саваном многих укрыла навечно. Кто в воронке застыл, а кто смерть на бегу повстречал, превратив этот бег в бесконечность. Но солдаты поднялись, держа автомат, из воронок войны и блиндажных укрытий, и стоят как герои, и живут среди нас незаметно в границе. Я сегодня услышал тревожный набат их сердец, оживающих с боем курантов. Показалось опять, обогрелся закат, алой кровью солдат, ополченцев, курсантов, но ничто не забыто, никто не забыт. Вдруг заныло в душе незалеченной раной, как осколком войны снова ранит гранит, как осколки войны вижу я ветеранов. Я так больше не могу. Что опять? Ну что, ты вообще ничего не понимаешь, что ли? Значит, объяснил плохо. Ну, как всегда, я объяснил плохо. Принцип элементарный. Не работает твой принцип. Не работает, пусти. Не работает, потому что ты все время ее толкаешь на меня. Я тебе сколько раз говорил, назад надо, пилим на себя. А ты все время на меня толкаешь, понятно? Давай пилить уже. Так и пили уже. Все-таки я тебя очень прошу. Давай поедем туда вместе. Я тебе уже говорил, мне там делать нечего. Мне нужна твоя помощь. Я тебе денег дам. Больше там ничем не помогу, абсолютно. Я сейчас не об этом. Если я не поеду, если мы не... Помолчи, если ты не допилишь это бревно, ты никуда не поедешь. Машина за ворота не выйдет, так что стой, пили. Хорошо, давай пилить. Так и пили. Ты же стоишь, языком тут пилишь. А надо руками. Может, ее заточить надо опять? Ой, у тебя всегда пила виновата. И вообще, я туда не поеду. Я там уже был. Что, не помнишь? Выперли. Чуть ли не сапогом под зад. Я что, железный, что ли? Я второй раз смеяться над собой не дам. Допилим, утром переключи, едь куда хочешь. Ты так говоришь, как будто ты не... Будто не будто. Бери, пили. Ты как будто не понимаешь. Они все уверены, что ты туда не приедешь. А он, между прочим, был хорошим человеком. Я часто оставалась с ним. Мы разговаривали. Даже отец не делал этого. Что, ты сейчас собралась поговорить, да? А ты слушаешь? А 3 часа тебя уже слушаю. Ты знаешь, я вот только в толк никак не возьму. Вот стоило твоему деду помереть, у тебя сразу какие-то родственные чувства проснулись. 5 лет спали, а тут опа, проснулись. Это мой родной дедушка. Он любил меня. Отец здесь ни при чем. При чем твой отец? Я его видеть не хочу.
Это ж ты мне говорила, что уже устала быть дочерью полковника, что уже по этому уставу жить надоело. Что солдафоны уже вот здесь. И ушла с тобой. Поэтому мы должны вернуться вместе. Я еду не с отцом мириться, а в первую очередь еду к деду на похороны. Понимаешь ты? Будь ты настоящим мужиком, мы уехали и приехать должны вместе. Понимаешь? Успокоилась? Ты пили молча. Ой-ой-ой. Сюда. Ну что ты, блин? Это я, ага. Все. Все будет хорошо, пожалуйста. Давай я тебе сейчас все спокойно объясню, хорошо? Хорошо? Вот ты. Вот ты когда пилишь, ты знаешь, что у тебя пила все время скачет? Что он все время извивается? Понимаешь? Все понятно. Что тебе понятно? Вернись. Бери пилу. Подожди. Дерни на себя. Вот, расслабь руку. Дай мне дернуть. Я дерну. Расслабил руку. Теперь твоя очередь. Вот так и пилим. Понимаешь? Давай пилить, а то до утра не закончим. Вот не понимаю, как наорешь, так все сразу получается, а? Зачем дергаешь? Так ты меня будешь учить. Что ты тут? Зачем толкаешь? Да что-то не то, подожди. Мы так никогда не закончим. Да пусти пилу, говорю. Зачем? Пусти. Вот постой лучше. Что там? Ты смотри. Что это? Да я откуда знаю, что это? Железо какое-то. Железо? Откуда? Ну ты меня спрашиваешь, откуда там железо? Ну все, допилились. Что делать? Пила тупая. Послушай, я вспомнила. Дед рассказывал, здесь такие деревья будут часто встречаться. Дед тоже был военным. На той, настоящей войне. Они с солдатами попали под бомбежку. Шли через лес. И вдруг самолеты. И как начали их. Бой, взрывы, огонь, дым. Ужас, одним словом. Дед тогда подумал, что сейчас для него война и закончится. Схватил какое-то дерево и зажмурился. Когда все стихло, открыл глаза, огляделся, посмотрел на дерево, которое обнимал, а из него осколки торчат. Дерево тогда его смерть на себя приняло. И самое странное, вокруг стояла такая тишина. Как ни странно, в дни войны есть минуты тишины, когда бой замолкает устало, и разрывы почти не слышны, и стоим мы в дни войны, тишиной оглушены. Так бывает, дни войны, нам на фронте снятся сны, снятся
снятся нам довоенные села, где в окошках огни зажжены, и в землянках дни войны дышит миром наши сны. Как предвидеть наперед трудный путь стрелковых урод? Кто до ближней дойдет переправы, кто до самой победы дойдет? Как предвидеть наперед, что тебя на свете ждет? Так бывает, в дни войны есть минуты тишины, когда бой умолкает устало, и разрывы почти не слышны, и стоим мы в дни войны тишиной оглушены. Коллектив цеха «Горный». Ваши аплодисменты. Не имели парашютов, являясь буквально